Всем привет! Наступили жаркие деньки? Тогда приготовьте этот замечательный холодный борщ или свекольник. Великолепное, вкусное, освежающее блюдо для летнего обеда. Сегодня холодный борщ я готовлю по рецепту моей мамы. И мне кажется, этот рецепт самый вкусный. И для него мне понадобится отварная свекла. 3 такие средние штуки. Когда отвариваете свеклу, обязательно в воду добавляйте лимонный сок или уксус, примерно 1-2 столовые ложки, а также сахар, тоже примерно 1-2 столовые ложки. Тогда свекла получится очень вкусной. Также мне понадобятся отварные яйца 4 штуки, большой пучок укропа, большой пучок лука зеленого, огурцы свежие 300 грамм. Также мне понадобится кефир. Я использую такой очень густой кефир, похожий на мацони. Вода с газом. Во Вьетнаме, честно вам скажу, вообще не продается вода с газом в бутылках. Поэтому я буду сегодня использовать вот такую воду. Это сода Эвервес. Тоже прекрасно подойдет для моего блюда. Также мне понадобится горчица. Горчицу будем добавлять по вкусу. Примерно около 2 столовых ложек. Так примерно я говорю, потому что все будет зависеть от того, какая у нас свекла, как это все будет у нас, какой кефир. Будем добавлять и корректировать. Также мне понадобится лимонный сок. Примерно тоже скажу 40 мл, но будем корректировать по вкусу. Сахар 1-2 столовые ложки. Черный перец и соль. Все ингредиенты я сразу буду натирать на терке в кастрюле, в которой буду готовить борщ. Первым я натру свеклу. Натираю на крупной терке. Кастрюля у меня на 3 литра. Свеклу я натерла на терке. И теперь также на терке натру огурцы. Обязательно обрезайте огурцы с 2 сторон. Натерли огурцы. Вы не представляете, как сейчас пахнет здесь все. Огурчики свежие. Вообще такой аромат лета стоит. Тру теперь яйца. Тоже на крупной терке. Я представляю, сейчас я буду резать укроп, какой будет стоять аромат. Вообще просто потрясающий. Обожаю этот борщ. Какой он вкусный. Яйца тоже натерли. И теперь нарежем зелень. Мелко порежу лук. Лук перекладываю в кастрюлю. Точно так же мелко порежу укроп. Убираю вот эти вот большие стебли. У меня такой классный большой пучок укропа. Как он пахнет. Просто великолепно. Укроп также перекладываю в кастрюлю. Теперь я добавляю кефир. Хочу вам показать. Видите, у меня вот такой густой кефир, как мацони. Перемешиваю. Сразу весь кефир я не добавляю. Сначала перемешаю. Добавляю весь кефир. У меня здесь 1 килограмм кефира. Перемешиваю. И теперь вливаю сюда воду. Кстати, и кефир, и вода у меня из холодильника. Очень холодные. Перемешиваю. Ох, какая пенка сразу пошла. Вообще по густоте корректируйте борщ сами, как вам больше нравится. Сейчас я подожду, когда у меня сядет пена, и буду добавлять еще воду. Добавляю воду и открываю еще баночку. Оно все так пенится. Надо добавлять постепенно, чтобы пена осела. Посмотрите, какой борщ по густоте у меня получился. Я, например, люблю, когда борщ достаточно густой. Я добавила 2,5 баночки по 330 мл воды. И у меня вот получилась такая густота. Теперь, конечно, самое главное – заправить борщ так, чтобы он получился вкусным. Добавляю соль. Добавляю сахар. Сахара я сразу же добавлю 1,5 столовые ложки. Лимонный сок я тоже буду добавлять постепенно.
Добавлю сейчас 2 столовые ложки. Добавляю черный перец. И сразу добавляю 2 столовые ложки горчицы, потому что у меня горчица не острая, она сладкая. Вы корректируете горчицу по своему вкусу. Все перемешиваю. И буду пробовать. Мне не хватает немного соли и сахара, поэтому я добавляю соль. И у меня еще здесь осталось пол-ложки сахара столовой. Добавляю, перемешиваю. Конечно, вы все, как я уже сказала, добавляйте по вкусу, потому что очень много зависит от того, какой у вас кефир, какая свекла. Вот я, например, использую лайм, а не лимон, поэтому здесь очень много факторов. Главное, чтобы вас устраивал вкус. Опять попробую. Я отсыпаю себе отдельно в тарелку и пробую, потому что борщ, конечно же, мы не кипятим, и лучше его этой ложкой, которую вы размешиваете, не пробовать. Я вижу, что у меня вся зелень все еще осела, поэтому я добавляю оставшуюся половину баночки воды. То есть у меня сюда ушло 3 баночки воды. Добавляю еще лимонный сок. У меня фактически ушло все 40 мл сока. Мой холодный суп или свекольник, или холодный борщ, называйте как хотите, уже готов. Осталось самое сложное – дать ему немного настояться, хотя бы 1 часик, и тогда он будет еще вкуснее. Обязательно отправляем борщ в холодильник. Борщ насыпаем в тарелку. После того, как он у нас настоялся, выкладываю сверху спиральку из огурца и половинку яйца. И небольшая веточка укропа. И я сейчас попробую. Хотя я знаю, что свекольник по рецепту моей мамы самый вкусный. Это просто класс. Такие свежие, хрустящие овощи, огурчики. Здесь много зелени, укропа, лука. И вот такой вот очень насыщенный вкус. Обязательно приготовьте такой свекольник или холодный борщ в летнюю жару. Это просто то, что надо. Я желаю всем приятного аппетита. Ставьте лайки, пишите комментарии, делитесь этим новым видео с вашими друзьями. Подписывайтесь на мой канал Люда Изи Кук. Позитивная кухня. Всем пока!